Майдансеры Одессы торбуются про культурное виховання наименьших мешканців. Миссия команды у другому сезоні – уникальный проект. Интерактивна галерея на базі Одесского театру ляльок. Смысл этой галереи, когда полотна одного или нескольких художников объединяются. Они экспонируются на экранах, а вместо экскурсовода разыгрывается театральное действие, где рассказывает либо сам от своего имени художник о своей жизни, о написании тех или иных полотен. Мы действительно рады, что наша мечта в этот раз тоже связана с детками, потому что самые благородные поступки мы делаем для детей. Конечно, хорошо развитие. С детства будет приучаться к искусству. Мы готовы бороться. Незважаючи на щільний графік репетиций, Коля знайшов час, чтобы сыграть давно заплановане весілля зі своей коханою и одновременно колегою по балету Ваванг Абанк Анею. В всех я беру тебя, любимая женя. Николай, принимая руку прекрасной юной леди, помните, что с этого момента вся ее судьба в ваших руках. Пусть будет благословенна. Теперь я вот женат на самой прекрасной и самой любимой женщине в мире. Я очень счастлива. На весіллі кращого друга Жора разом із друзями влаштував справжній флешмоб у стилі майданцю. чувства как бы их не купишь никакими деньгами я рад за них что они нашли друг друга Эй, горько горько, горько! Свадьба – это хорошо, гуляние – это хорошо, но работать нужно. Само через участь в проекте «Майданс» молодята проводят медовый месяц не вдвох, а разум и с усидией командой Одессы. Когда отстреляемся, когда выиграем «Майданс», мы обязательно поедем на медовый месяц. А сейчас наш медовый месяц – это плодотворная работа на проекте. Поки невідомо, коли саме Аня та Коля вирушать у медовий місяць та чи планує подружжя поповнення, але свою постановку вони вирішили присвятити саме дітям, яким так не вистачає любові.